Здравствуйте, меня зовут Камилия Педан, мне 13 лет. Я живу в солнечном Крыму, в городе Симферополе. Занимаюсь в музыкальной школе номер 2 имени Эльдара Караманова. Сегодня я буду играть его произведение под названием «Песня без слов», написанное в 1944 году. Жизнь нам дает сплошные уроки. Бывают порой они очень жестоки. Школа дает нам уроки для знаний и засыпает нас кучей заданий. Учат родители нас постоянно, твердят, что и как, они неустанно. Но есть еще и другие уроки. Они не как все, не добры, не жестоки. Эти уроки всех долгожданий, они нам даны для души, для признаний. Этих уроков не нужно бояться, ими должны мы лишь наслаждаться. Я счастлива очень, что буду опять на уроках музыки для вас выступать. В Карамановой школе играть я учусь. Мы крымчане с ним оба, я этим горжусь. И сыграю для вас его песню без слов. Это музыка словно из радужных снов. Спасибо.